Я строю дом, в былом все стены в дырах. Причина есть, коль заглянуть назад. Как будто коммунальная квартира, моя душа впускала всех подряд. Один любил в резиновых галошах влетать с разбегу на мою постель. Другой пришел, непрошено, непрошен, и вышиб дверь парадную с петель. В моей душе вмещались эгоисты, лжецов и трусов полон был мой дом. И я с талантом юного артиста всех усадил за праздничным столом. Ломали мебель и крушили стены в моем дому, я был тому виной. И даже тех, кому мила измена, я тоже приволок к себе домой. Дворовых девок, духом падших тоже, вмещал мой дом и почивал гостей. Я становился холоднее и строже. Мой дом трещал на несколько частей. Однажды утром я проснулся ярым, прогнал гостей и посмотрел вокруг. Мой дом пылал и мучился пожаром, но ни один не протянул мне рук. В одно мгновенье я остался нищим, но я живой, я все еще дышу. И строю дом на месте пепелища, но никого в него не приглашу.